Да он пропал, пошел за мной. Вот дурак. Ну и кто ты после этого? Я Тога, ты Санга. Я тебя русский, ты поешь. Мне не победить без тебя. Почему я вообще за тобой таскаюсь? Ты же высокомерный, грубый, красивый, сильный, самовлюбленный, агрессивный. Красивый и сильный? Ты только это запомнил. Разве ты не помнишь, как все начиналось? Как я спас тебя от тех воришек? Я встретил в лесной глуши маленького слабого котенка и защитил его своим мечом от страшных обидчиков. Но не смог оставить одного и великодушно согласился проводить его до города и научить боевым искусствам и фехтованию. Но перед этим ты меня чуть не убил. Мы вместе пытались снять мое проклятие, искали ответ на вопросы, боролись с демонами. Точнее, я боролся, пока ты лежал без сознания. Твои уроки были не напрасны, я научился петь и стал тебе хорошей поддержкой в бою. Но в битве с главным злодеем Эликсом я был один на один. Он завладел моим разумом, поверг в пучину ярости. И только я мог спасти твою душу, пожертвовав нашими жизнями. Какое счастье, что наваждение исчезло, но оба остались живы. Рай, твой глаз снова болит. Старая рана вызывает приступ ярости, он не контролирует себя. Очнись! Кажется, я снова чуть не убил тебя. Я тебя не виню. Да и эти приступы возвращаются все реже и реже. Рано тебе умирать, ведь я еще не научил этого кота-дурака всему, что знаю сам. Был бы у меня такой кот, я бы, может, и не женился никогда.